Когда мы поняли, что у нашего ребенка есть проблемы в развитии, мы стали искать организацию, которая помогла бы нам заниматься с нашим ребенком. И через знакомых нам порекомендовали именно центр. Мы пришли сюда к педагогам и очень рады и благодарны этому центру, поскольку для детей с особенностями развития в нашем городе не так много каких-то центров дополнительного образования, которые могли бы помочь. И здесь мы работали и над развитием речи, и над развитием коммуникации, социализации ребенка. Очень много занятий. Для нас, как для родителей детей с особенностями развития, было бы очень актуально, чтобы в нашем городе был такой центр по развитию творческих навыков, коммуникации, социализации детей, да, с особенностями развития. Очень поддержать проект творческой мастерской «Чудо-ручки».